Сегодня сотни москвичей пытаются помочь незрячей певице Юлии Дьяковой. От истории, случившейся с ней, у многих наворачиваются слезы. У девушки украли собаку-поводыря, с которой до сих пор она была неразлучна. Все случилось возле входа в метро. В какой-то момент Юлия просто почувствовала, что ее лабрадора Дианы нет рядом. Кому и зачем понадобилась собака, пока неизвестно. На поиски бросились самые разные люди, узнавшие об этой истории из соцсетей. Юлия уже неоднократно выезжала туда, где якобы видели Диану, но каждый раз информация оказывалась ошибочной. Василиса Казакова подключилась к поискам. 2 часа пути до подмосковного Домодедова Юлии Дьяковой казались бесконечными. Она была уверена, Диана нашлась. Соседи заводчицы собак, которая живет в этом доме, связались с незрячей певицей и сообщили, что утром здесь видели лабрадора, похожего на похищенного поводыря. С тростью в руках женщина заходит во двор, и пока полицейские осматривают участок, она внимательно вслушивается в собачий лай. Конечно, голос своего лабрадора она узнала бы из тысячи, но это не он, и продолжать поиски здесь бессмысленно. Юлия с рождения ничего не видит. Диана была ей не просто другом, она была ее глазами. Незрячая певица считает, что собаку могли увести те, кто постоянно ее попрекал. В свой адрес она не раз слышала укоры, мол, выступая в подземных переходах, всего лишь использует собаку, пытаясь разжалобить прохожих, чтобы собрать больше денег. Они считают по каким-то причинам, что со мной собаке плохо, что я там побираюсь, я вот инвалид, я не могу ее содержать, хотя мы живем достаточно неплохо, и люди, я считаю, что не то, что там мне милостыню подают, я зарабатываю своим трудом. Вы подойдите в лицо, скажите, вы поговорите по-людски. Зачем вот так делать? На жизнь Юлия Дьякова зарабатывает тем, что поет в метро. Когда ей удалось накопить достаточную сумму, она исполнила свое заветное желание – купила пса-поводыря. Лабрадор, вспоминает Юлия, дал ей столько сил и надежды, что она решилась выйти на сцену. На фестивале, посвященном певице Анне Герман, члены жюри сразу обратили внимание на девушку с собакой. Диана помогла хозяйке дойти до микрофона, покорно легла рядом и испугалась, услышав аплодисменты, которыми зрители одарили незрячую артистку с первой ноты. Диану похитили возле метро. Совершить это циничное преступление было несложно. Все произошло за считанные секунды. Женщина лишь почувствовала, как дернулся поводок. Напуганная хозяйка в панике попыталась отыскать собаку, но рядом ее уже не было. Волонтеры говорят, очень странно, что собака так спокойно отреагировала на незнакомого человека. Дело в том, что поводырь очень сильно привязывается к своему незрячему хозяину и во всем старается защитить его. Именно поэтому полицейские уже предположили, что лабрадор узнал своего похитителя и лишь потому не залаял или не стал проявлять агрессию. Украли поводыря у незрячего. Как только появилась эта новость, интернет взорвался тысячами комментариев. Уж о таком подлейшем поступке, иначе не назовешь, украсть поводыря у незрячей девочки, не слышала никогда. Украсть друга и помощника у незрячего человека. Как же можно так упасть низко? Верните собаку, ведь это друг и часть жизни Юлии, без которой ей очень трудно. Имейте сердце. Сотни волонтеров и просто неравнодушных людей вышли на улицы, чтобы помочь Юле найти ее любимицу. Но после того, как очередное сообщение о том, что Диану нашли, не подтвердилось, женщина, всегда сильная духом и привыкшая побеждать, кажется, почти перестала надеяться. Василиса Казакова, Алексей Клюкин, Ульяна Катаева, Андрей Гривцов и Антон Щербаков. Телекомпания НТВ. Москва. Одна из самых чувствительных проблем между Россией и Францией, которая долгие месяцы существенно осложняла отношения двух стран, наконец решена. Как заявили в Кремле, Москва и Париж завершили переговоры по Мистралям и в ближайшее время расторгнут контракт на поставку вертолетоносцев. Странам в итоге удалось согласовать и сроки выплаты неустойки, и ее сумму, которая и была главным предметом спора. Эксперты отмечают, что потери, которые Франция понесет из-за расторжения контракта, будут не только финансовыми. Сергей Морозов о результатах переговоров. Больше года длилась эта неопределенность. То Франция отдает Мистрали России, то не отдает, то откладывает решение. Теперь все, точка. Совершенно ясно, что вместо кораблей Россия получает деньги.
Переговоры уже все завершены, все уже определено, и сроки, и суммы. Я надеюсь, что в самое ближайшее время будет подписано соглашение о расторжении контракта, и тогда будет объявлена сумма, которую Франция нам заплатит. Официально о расторжении контракта может быть объявлено уже на следующей неделе, и тогда мы узнаем сумму неустойки. Это был основной вопрос, о который несколько месяцев спотыкались переговоры сторон. Франция вначале предлагала заплатить каких-то 784 миллиона, но отдавать придется гораздо больше. Неисполнение контракта обойдется правительству моей страны более чем 1 миллиард евро. Но другого выхода нет. Решение о приостановке передачи «Мистралей» России носит в первую очередь стратегический характер, учитывая ситуацию на Украине. Франции придется искать нового покупателя этих кораблей, и это будет нелегко. Если Соединенные Штаты купят их, то я буду рад. Газета «Коммерсант», ссылаясь на свои источники, пишет, что Россия получит все, на что претендовала. Почти 1 200 миллионов евро. Франция заплатит за ту инфраструктуру, которую выстроили в России для «Мистралей», за обучение российских моряков, за разработку нового типа вертолетов. В общем, Париж отдаст гораздо больше, чем тот аванс, который перечислила Россия. И останется с неоправданно дорогими кораблями, которые Франции не нужны, а покупателей надо искать по всему миру. Довольно глупая ситуация. В истории торговли оружием, наверное, таких вот выкрутасов не было никогда. Соответственно, естественным образом, это не то, что ударит по имиджу Франции, а Франция, возможно, сможет через определенный момент даже уйти с этого рынка на большое количество процентов, потому что те, кто покупают у них оружие, будут думать, что из-за каких-то там политических целесообразностей, либо под давлением США, они не смогут исполнить свой контракт. В ближайшее время российские специалисты отправятся на верфи Сен-Назер, чтобы демонтировать российское оборудование связи. После этого из отечественных деталей на «Мистралях» останутся только кормовые части. Их снимать не будут. И только когда Москва получит компенсацию, она вернет сертификаты конечного пользователя, после чего Франция сможет искать новых покупателей. Вместо исторического контракта Париж вляпался в рекордное возмещение убытков, а Россия на полученные средства сможет начать производство вертолетоносцев у себя дома. В Министерстве обороны уже говорили, что для этого у нас есть все возможности. Сергей Морозов, НТВ. Конституционный суд Украины сегодня одобрил положение об особенностях самоуправления в отдельных регионах. Таким образом, поправки в законопроект об особом статусе Донбасса признаны законными. Впрочем, президент Украины Петр Порошенко заявил, что новый порядок местного самоуправления для восточных районов будет введен только после восстановления контроля над российско-украинской границей. В самопровозглашенных республиках уже заявили, что не согласны с решением Киева, так как принималось оно снова в одностороннем порядке, а это прямое нарушение минских договоренностей. Мы открыто заявляем, что данные поправки противоречат 11 пункту комплекса мер, где четко зарегламентировано согласование с представителями Донецкой и Луганской конституционной реформы, а только после этого необходимо было бы выносить непосредственно в Верховную Раду. Этот пункт, самый важный для нас, был проигнорирован. Представители ДНР и ЛНР также заявили, что намерены общаться с украинской стороной на переговорах в Минске до тех пор, пока не будут достигнуты четкие договоренности. Встреча контактной группы назначена на 3 августа. Денис Пушилин и Владислав Дейнега уточнили, что речь пойдет все о том же особом статусе, об амнистии участникам боевых действий, а также об организации выборов в Донбассе по отдельному специальному закону. К гражданину Японии, который уже 2 месяца живет в транзитной зоне аэропорта Шереметьево, и о котором мы рассказывали накануне, выехал сотрудник посольства. В диппредставительстве страны восходящего солнца узнали о ситуации со своим земляком по имени Тецуя Або из СМИ. И теперь намерены пообщаться с мужчиной и установить его истинное гражданство и мотивы. Сам же загадочный японец утверждает, что он журналист и вынужден был покинуть родину из-за своих политических убеждений. Якобы редакция заставляла его писать неправду про Россию. А когда совесть замучила окончательно, он купил билет в Москву и теперь хочет остаться здесь навсегда и просит российское гражданство. Алексей Кандулуков узнал о взглядах гостя из Азии. В транзитной зоне его уже знают все. Своего рода достопримечательность терминала «Д» международного аэропорта Шереметьево. В неизменном галстуке, по-японски вежливый, по-самурайски невозмутимый. Або Тецуи, журналист из Японии, который хочет остаться в России. В Японии стало невозможно говорить правду. Конечно, в Америке точно так же. Те, кто говорит там правду, теряют работу, испытывают прессинг, ограничения. В Японии, следующий курс Америки, недостаток правды. В журналистике уже даже нет такой категории, как правда.
так как здесь не могут писать правду из-за какого-то закона о секретности. 36-летний Абу Тецуи прилетел в Москву 1 мая по туристической визе. Посмотрел парад Победы, 29 мая вернулся в аэропорт. Зарегистрировался на рейс до Токио, прошел паспортный контроль и остался в транзитной зоне. Вот уже 2 месяца на этом коврике между выходами на посадку он провожает и встречает самолеты. Да, он приходил, когда у него деньги были, кофе брал. Ага. А сейчас? Сейчас не видно его, он просто проходит. И все. Прям в одной одежде все время? В одной одежде. Деньги кончились. Кто-то написал табличку «Помогите, голодный». Он фактически стал звездой, и его поддерживают. Кто-то делится деньгами, кто-то едой. Кроме того, неформально сотрудники аэропорта и организации, которые здесь занимаются общепитом, тоже его поддерживают. То есть всем миром его поддерживают. Никаких формальных оснований для выдворения японца из транзитной зоны нет. Все документы в порядке. Ведет себя хорошо. Он ведет себя образцово-показательно, культурно, никому не пристает, очень вежливый гражданин. По словам самого Тецуи, просьбу о предоставлении убежища в России он уже передал. Однако факт преследования за общественно-политическую деятельность или убеждения у себя на родине еще надо доказать, говорят адвокаты. Есть информация о том, что он отбывал в местах лишения свободы. И вот если там были политические основания, были основания того, что он недоволен оккупацией вооруженными силами США Японии, тогда он может обратиться с заявлением о политическом убежище. Это немножко другая процедура. Ее рассматривает комиссия при администрации президента. В Федеральной миграционной службе ситуацию не комментируют, ссылаясь на конфиденциальность. Вообще неизвестно, дошли ли документы по адресу. История международных аэропортов знает множество примеров, когда победу. Алексей Кондулуков, НТВ, Москва. Сегодня американская политическая система попала под огонь критики со стороны экс-президента США Джимми Картера. Комментируя решение Верховного суда отменить ограничения на спонсорские взносы, которые делают американские корпорации в рамках национальных избирательных кампаний, Картер заявил, что это противоречит принципам демократии. Это нарушает саму суть того, что сделало Америку великой страной в качестве политической системы. Сейчас это просто олигархия, и главным средством для выдвижения на пост президента или для избрания в президенты стал неограниченный политический подкуп. И то же самое относится к выборам губернаторов, сенаторов и конгрессменов. Сегодня наша политическая система превращена в вознаграждение крупнейших спонсоров, ведь по окончании выборов они рассчитывают получить для себя определенные выгоды. Картер добавил, что существующий порядок открывает широкое поле для злоупотреблений. По его словам, находящиеся у власти демократы и республиканцы смотрят на неограниченные спонсорские вливания как на источник личных выгод, чем и пользуются. Обвала рынка кредитования во втором полугодии в России не будет. Об этом сегодня заявил Герман Греф на встрече с Владимиром Путиным в Кремле. Глава Сбербанка рассказал, что пик падения позади и спрос на кредиты начинает понемногу восстанавливаться. Важную роль здесь играет спрос на ипотеку, который, несмотря на непростую экономическую ситуацию, продолжает расти. Вы снизили же, да, ипотечный кредит, да? Средний сейчас какой? Сейчас с господдержкой, с компенсацией стороны государства у нас 12%, без компенсации 13%. Следом за снижением ставки Центрального банка постепенно снижаем ставки. Но в целом мы с начала года выдали более 250 миллиардов рублей ипотечных кредитов. Из них 64 миллиарда – это кредиты с господдержкой. Глава Сбербанка также отметил рост депозитов. Они выросли на 7%. Прибыль же крупнейшего банка России за последнее полугодие составила 82 миллиарда рублей.